і Сина, і Святого Духа. По милості Божьей ми, дорогі браті і сестры, достигли четверка першої седмиці Святого і Великого Поста. Кожен старался спуститься в меру своїх можливостей і сил. І ми просимо, щоб Господь сподобил нас. довести этот пост надлежащим образом до завершения. Пост это благодеяние для человека. Пост напоминает нам о рае, напоминает нам о том образе жизни, который проводили наши предки в раю. Пост восстанавливает человеки. Э, искаженный божественный образ и помогает человеку стать богоподобным. Пост применяет божественные суды и строги на милостивые. В священной истории есть такой пример, какую пользу принес пост одному городу. Этот город находился на берегу большой реки. Жители города начали уклоняться в беззаконие. Они грабили тех, кто плавал по реке. Они начали заниматься чародействами всякими, блудом и распутством, и мера беззакония их дошла до такого, что Господь решил этот город уничтожить. Для людей, ведущий образ, такой образ жизни, лучше было умереть, нежели жить дальше. Но Господь милосердный и послал Господь пророка в этот город, чтобы пророк сказал людям, что если вы будете жить так, как вы живете, то через все 40 дней вашего города не будет. Этот пророк ходил несколько дней по городу, и люди поверили этому пророку и начали каяться. Царь этого города, правитель, узнал об этом, тоже э, снял с себя царскую одежду, э, одел себя в бедную одежду, начал поститься, и он приказал всем поститься, всем от малого до великого. И женщин, и детей, и всех, всех, всех составил, приказал поститься, и даже скоту не давали кушать и воды пить. И был великий вопль покаяния в этом городе. Город весь гудел от стона раскаяния, которые приносили эти люди. И Господь применил свой гнев на милость. Он пощадил этот город. Пророк, который возвестил людям о том, что через 40 дней будет для них бедствие. Э, вышел из города, и нашел себе одно место, такое, где откуда было бы видеть город, и э, там посадился, сделал себе небольшую кучу, такую шалашик, и смотрел, э, ему было интересно, что же Бог, какой указ Господь пошлет к этому городу. Э, он ждал день, два, три, Солнце сильно пекло, он изнемогал, и Бог э, ему э, вырастил, за одну ночь выросла тик тыква, такое тыквенное дерево. Там на, на востоке они растут, такие деревья, которые очень большие листья имеют и большую тень дают. Это тыквенное дерево выросло за одну ночь. И пророк утром встал под него, ему стало легче, он тень за не допускала, чтобы на него падали палящие лучи солнца. И через день, в следующую ночь, Господь послал червя, который подточил эту тыкву, и она засохла. Он утром встал, она засыхает. И заскорбил пророк, что вот так вот, так было хорошо, все, он хотел посмотреть, что будет, а тыква пропала. И он начал Богу жалеть, жаловаться, что вот такая была хорошая тыква, и ты забрал у меня. А Господь ему говорит, ты эту тыкву не садил, я ее вырастил. И ты жалеешь за то, что ты не делал, что ты, это не тебе не принадлежит. Не пожалею ли я людей, этих людей в этом городе, которых я создал, и которые по своему невежеству не различают правой руки от левой в духовном смысле, и которые прекратили беззаконие и искренне, чистосердечно каются. И так Господь помиловал этот город ради великого покаяния. Великое покаяние загождает великие грехи. Насколько наши грехи велики или малы, это можем мы судить в какой-то мере, и Господь знает. Но каждый должен приложить все старания, все усилия для того, чтобы каяться в тех грехах, которые мы имеем. Если мы каемся в полную силу, так вот но ну, без крайности, без того, что там себя уже истязать так, чтобы до, смерти. Если мы то это и та мера от нашего покаяния, которую мы можем и должны приносить Богу. Пусть Господь помогает нам, дорогие братья и сестры, чтобы время этого великого поста мы провели в телесном воздержании, в молитве, в покаянии, чтобы мы сподобились увидеть славный день светлого воскресения Господа Бога и Спаса нашего Иисуса Христа которому от нас слава, честь и поклонение в веке веков. Аминь.